il y a d'un côté Poutine, Для них есть с одной стороны Путин, et sinon d'autres libéraux, comme M. Navalny. а кроме Путина есть другие либералы, например, как Навальный. Comme si en Russie, il n'y avait plus de gauche, Как будто в России больше нет левых сил, plus de courant humaniste, нет движений близких к гуманизму, plus de successeurs à la grande idée qu'a été la révolution d'octobre 1917. больше нет наследников той великой идеи, которая была Октябрьской революции. Par conséquent, en venant ici, ceux qui m'entendent savent que oui, il y a un courant progressiste en Russie. Когда я приезжаю сюда, то те, кто слышит меня во Франции, знают, будут знать, что есть в России прогрессивное течение. Et comme il faut bien qu'il y ait un nom, alors c'est celui d'Udaltsov. И поскольку нужно давать вещам имена, это будет имя Сергея Удальцова. Notre première difficulté est de redessiner les paysages politiques dans nos pays. Наша первая задача – это заново нарисовать политические пейзажи в наших странах. Donc je considère que cette première partie du programme est accomplie. Я считаю, что это первая часть программы сделана. La deuxième concerne la participation individuelle de chacun de nous à la construction de l'ordre du monde. Вторая задача – это участие каждого из нас в создании нового мира. Nous sommes dans un moment très dangereux. Мы находимся в очень опасном моменте. Je partage l'appréciation de Sergueï sur cette question. Я разделяю мнение Сергея на этот счет. En Syrie, il n'y a pas longtemps, nous sommes passés à deux doigts d'une possible escalade qui aurait conduit à une catastrophe. В Сирии совсем недавно мы были очень недалеко от возможной эскалации, которая могла привести к катастрофе. La première tâche que se donnent nos adversaires, c'est d'entraîner le peuple de leur côté, de leur faire croire, comme je vous l'ai dit il y a un instant, à une vision du monde. Первая задача, которую ставят перед собой наши соперники, наши идеологические враги, это увлечь за собой народ и показать, и увлечь их за своим видением мира. Du côté de l'Union européenne, la Russie, c'est en tout maléfique. С точки зрения Евросоюза, так как это представляется в Евросоюзе, Россия это нечто единое целое, Visible, maléfique. злое, да. Comment? Да, это зло, понимаете. Voilà. Et par conséquent, on devrait tout de suite s'armer, s'organiser, se mobiliser pour faire face aux dangers russes. Поэтому мы должны мобилизоваться, мы должны вместе, мы все должны в этом видении, все должны мобилизоваться против этой русской угрозы. Pour arriver à faire croire à ce roman, toute l'histoire elle-même est effacée. И чтобы заставить людей поверить в этот роман, в эту историю, вся история переписывается. Et on oublie d'abord notre histoire commune dans la victoire contre l'Allemagne nazie. Например, забывается история нашей общей победы в войне против нацистской Германии. Et ça, au moment même où dans tous les pays d'Europe, il y a une recrudescence des courants d'extrême droite. Тот самый момент, когда Jusqu'en Allemagne. по всей Европе и даже в самой Германии мы наблюдаем оживление этих фашистских сил, этих сил крайне правых сил. Mon point de vue est le suivant. Вот моя точка зрения. La Russie est pour la France un partenaire indispensable, Россия является для Франции обязательным партнером, pas un ennemi. не врагом. Le peuple russe est un peuple ami du peuple français, Русский народ – это дружественный народ для народа Франции. parce que nous avons partagé des combats ensemble Мы разделяли битвы, et parce que nous avons eu de nombreux projets communs.
и многие другие совместные проекты. L'histoire des peuples ne doit pas appartenir seulement aux puissants. Elle nous appartient. История народов не должна принадлежать только сильным мира сего, она должна принадлежать нам всем. Je ne parle pas seulement de la guerre Я говорю не только о войне et de la lutte commune contre les nazis. и о совместной битве против Mais нацистов. par exemple, c'est en Russie, c'est de Russie qu'est parti le premier cosmonaute français. Ну, например, именно из России вылетел в космос первый французский космонавт. Je le sais, Я знаю это. j'y étais. Я был там. Se réapproprier l'histoire de notre peuple et de nos peuples est très important. Мы должны снова взять в свои руки историю наших народов. Quand je viens ici le 9 mai, c'est un acte militant pour dire les Russes sont nos amis. Когда я приезжаю сюда 9 мая, это намеренный акт, чтобы показать, что российский народ наш друг. Je ne veux pas de guerre avec les Russes. Я не хочу войны с русскими. Chaque fois que je dis dans un rassemblement en France, pas de guerre avec les Russes, tout le monde applaudit. Каждый раз, когда во Франции на митинге я говорю, мы не будем воевать с Россией, все хлопают. Et pourtant, de toutes les façons possibles, on a l'impression que c'est une guerre qui se prépare. И несмотря ни на что, создается впечатление, что готовится именно война. Il faut donc lutter avec beaucoup de soin pour bloquer tout ce qui conduit à la guerre. Поэтому нужно бороться очень тщательно против всего того, что может привести к войне. Bien sûr, il y a le combat politique global. Конечно, есть глобальный политический, Il y a aussi глобальная борьба, le comportement personnel. но есть также личное поведение каждого. Si les Russes ne sont pas des ennemis, alors il faut aller les voir. И если русский народ не является вражеским, то нужно... Et quand on a un camarade qui est en prison, on va le voir. Когда есть товарищ, On который le в défend. заключении, то нужно его поддерживать, нужно его защищать. Voilà de quoi il faut partir. De ce que nous avons en commun. Вот от чего нужно исходить от того, что у нас есть общего. Moi, je ne suis pas venu pour me disputer avec M. Poutine. Я приехал сюда не для того, чтобы ссориться с господином Путиным, Je suis venu fraterniser avec mon camarade Udaltsov. но для того, чтобы показать мое братство с товарищем Удальцовым. Et cette évolution de la Russie vers nos positions n'est possible que si vous vous développez. Эволюция России в сторону наших идей возможна только если вы будете развиваться. Nous en avons besoin. Nous. Мы в этом нуждаемся. Donc, il faut approfondir les idées, Поэтому нужно углублять идеи, les programmes, программы, qui nous permettent de répondre à la crise que traverse la civilisation humaine. которые позволят нам ответить на кризис, который пересекает человеческая цивилизация. C'est une crise terrible. Это ужасный кризис. Pour la première fois dans l'histoire, c'est l'existence même de l'espèce humaine qui est en cause. Впервые в истории само существование человеческого рода находится в опасности. Aucune génération avant nous n'a été confrontée à ce problème. Ни одно поколение до нас не вставало перед такой проблемой. Il n'y a pas de chemin écrit d'avance. И нет никакой дороги, которая написана заранее. Il va falloir le dégager nous-mêmes. Мы должны будем делать эту дорогу сами, открывать эту дорогу сами. C'est la raison pour laquelle nous travaillons à échelle internationale à organiser des regroupements. Вот почему мы работаем над тем, чтобы создавать сотрудничество на международном уровне. Notre situation, pour l'instant, est très différente d'un pays à l'autre. Наша ситуация очень разная в одной и в другой стране. В разных странах очень разная ситуация. En ce moment, nous sommes en train de construire une alliance des partis comme la France Insoumise, Podemos en Espagne, Bloco au Portugal et le parti rouge-vert danois et suédois. Peut-être que d'autres vont nous rejoindre dans les prochaines semaines. Сейчас мы пытаемся создать союз между партиями «Непокоренная Франция» во Франции, «Подемос» в Испании, «Блоко» в Португалии, «Красно-зеленая партия» в Дании и в Скандинавии. Возможно, другие партии присоединятся к нам в ближайшие недели и месяцы.
nous avons en commun une vision de la nécessité de dominer la crise écologique qui s'avance. И нас объединяет наша идея того, что необходимо справиться с экологическим кризисом, который наступает. La racine de cette crise aujourd'hui est dans le productivisme capitaliste. И корень этого кризиса сегодня в капиталистическом продуктивизме. Nous combattons donc un système aveugle aux conséquences de ces actes. Поэтому мы сражаемся с системой, которая слепа к последствиям своих действий. Et nous avons en commun le refus de la guerre. И также нас объединяет отказ от войны. Pour nous, en Europe, cela signifie que nous souhaitons la sortie de nos pays respectifs de l'organisation militaire du traité de l'Atlantique Nord. Для нас в Европе это значит, что мы желаем, чтобы наши страны вышли из НАТО. Le développement de cette entente est extrêmement encourageant. Развитие этого союза дает нам повод многих надежд. Et maintenant, par ma visite et d'autres qui ont lieu, nous commençons des contacts en vue de la formation d'une sorte de club mondial. И сейчас, вот благодаря этому визиту сегодня в Москву и другим, возможно, путешествиям, которые будут в будущем, мы пытаемся начать строить базу будущего мирового клуба наших сторонников. Il ne s'agit pas de créer, je ne sais pas quelle direction politique mondiale, ce n'est pas possible. Конечно же, речь совсем не идет о создании какого-либо мирового руководства. Mais un lieu où en toute liberté, on se retrouve, on échange. Ну, просто место, где мы можем все вместе собираться и обсуждать. Sergueï, nous espérons te recevoir en France Сергей, мы надеемся, что ты приедешь во Францию pour une séance de travail avec les représentants de ces différents partis dont je viens de parler. на сеанс работы с представителями всех этих партий европейских, о которых я только что говорил. De mon côté, en octobre prochain, j'irai aux États-Unis d'Amérique rencontrer Bernie Sanders. С моей стороны, в октябре я поеду в Соединенные Штаты Америки, чтобы встретиться с Берни Сандерсом. Déjà, nous sommes assurés de la participation de nos amis au Canada Наши друзья из Канады также будут участвовать. et de plusieurs partis de l'Amérique latine. И несколько партий из Южной Америки. Dans ces conditions, on peut dire que nous sommes en ce moment en train d'avancer. В этих условиях можно сказать, что мы сейчас движемся вперед. Mais il faudrait aller plus vite. Но нужно было бы это делать быстрее. Et surtout, dans chacun de nos pays, il faut élargir notre influence. А главное, в каждой из наших стран нам нужно углублять свое влияние. Faire comprendre l'enjeu que représente la paix. Нужно показать всем, что такое мир, насколько это важно. Ça n'est pas compris partout. Многие этого не понимают. Pour beaucoup d'opinions, la guerre est une affaire lointaine et exotique. Во многих странах для общественного мнения война это что-то очень далекое и экзотическое. En Syrie, en Irak, В Сирии, в Ираке. sans se rendre compte que l'onde de choc de la guerre se rapproche de nos pays. Они не понимают, что волна от этой войны приближается к нашим странам. En ce moment, la remise en cause par les États-Unis d'Amérique du traité avec l'Iran provoque un alignement de tous les pays en deux blocs qui à tout moment peuvent s'affronter. C'est une situation très dangereuse. В настоящий момент Соединенные Штаты пытаются пересмотреть договор с Ираном, и это ведет к созданию двух блоков стран, которые в любой момент могут столкнуться друг с другом. Et les Français qui croyaient que tout ça était bien loin découvrent que cette affaire arrive à l'intérieur du petit bassin méditerranéen et oppose les pays qui s'y trouvent. И французы, для которых это все было очень далеким, открывают, что все это приближается к Средиземноморскому бассейну, и значит может их касаться очень прямо. Si bien que c'est non seulement notre voisinage, mais parfois même notre propre population qui est directement concernée par ce conflit.
Поэтому конфликт касается не только нашего ближнего зарубежья, не очень далеких стран, но и даже жителей нашей собственной страны. Dans la période récente, la position de la Russie est devenue incontournable. За последние годы позиция России стала ее невозможно игнорировать в международном уровне. Que ce soit au Moyen-Orient На Ближнем Востоке ou en Europe. или в Европе. Et par conséquent, nous avons intérêt à ne pas laisser le devant de la scène aux seuls puissants. Поэтому нам нельзя оставлять место на сцене только сильным мира сего, только руководителям. Et à leurs conflits. И их конфликты. Il faut qu'on montre qu'il existe un réseau de gens qui sont des amis et ne veulent pas de la guerre. Мы должны показать им, что существует сеть, международная сеть людей, которые дружно между собой союзничают и которые не хотят войны. Vous n'êtes pas des Russes. Вы не русские, Je ne suis pas un Français. я не француз, Nous sommes des camarades. мы товарищи. Et d'abord, ce que nous avons en commun. И самое главное, то, что нас объединяет. Il faut que nos adversaires politiques comprennent qu'il y a toute une part de l'humanité qui croit d'abord à ce qu'elle a en commun. Наши политические враги должны понимать, что есть целая часть человечества, которая прежде всего верит в то, что у нее есть общее. Voilà ce que je voulais vous dire. Вот что я хотела вам сказать. Et je crois que notre rencontre devant témoins И я думаю, что наша встреча перед свидетелями, при свидетелях, est le début de quelque chose que je crois très important. будет началом чего-то, что мне кажется очень важным. Nos anciens ont commencé avec moins que ça. Наши предки начинали с меньшего.